Так, добрий вечір тим, хто залишається з нами. Представляю нашого гостя Армен Нікогасян нас із нашої студії. Дуже відомий медик-волонтер, який від самого початку, фактично, бойових дій на Донбасі організував свою службу невідкладної, можна сказати, допомоги, і я знаю, що вам доводилося не раз вивозити просто поранених з поля бою. і. І пан Армен був також і під час подій в Дебальцево. Дебальцевому. І тобто ви були очевидцями, у вас є своє своє бачення, що насправді там відбулося. Чи насправді це було добрим організованим відходом, чи це було ближче схоже на, на той котел, про який попереджала дуже часто. Але давайте почнемо з вашого відео, яке, власно, ви записали. Це 18 лютого 2015 року. Це вихід саме з Дебальцева. Можемо подивитися. Це відео реєстратора відео. Це вихід з Дебальців, так? Це вихід з дебальцева з раненнями. Одна наша машина стоит, ну поврежденная, там выезжали, спешили, то есть бронетранспортер попал в него. Это все те подразделения, которые вышли из Дебальцева. Вот, направление Дебальцева, Луганское. Ну, правде говоря, это все началось еще. 17-го, то есть ночью, когда началось выходить бойцы и национальной гвардии, и заслуг, вот. общее, то есть количество на 10-30 уже было около 158 раненых, вот. а погибших на то время было 22-24 где-то вот так информация была. Вот. Вывозили всех ну, непосредственно ранних, ну, не оставляли. Кто-то привозил на бронетехнике, кто-то на грузовой машине. Мы сами заезжали там, потому что там еще есть у меня видео, когда мы стояли, ждали, то есть забирать раненых и начали нас обстреливать с минометов и радов тогда мне то есть поменяли наше место дислокации, потому что эта высота там была видна, и рядом с нами стояла наша артиллерия. Вот. А потом, то есть мы всех ранних на больницу Артемовск центрально привезли. Там было слишком много то есть, раненых, и скорой помощи очень много было, и ЗСУ, и на и нашей скорой помощи. Скорой помощи были, то есть медроты, вот, ну, ребят вывезли всех полностью. Ну, на сегодняшний день есть еще информация, что там еще остались ребята, которые то есть, не могли выйти. Я не думаю, что они там ранены, но просто, что они там сейчас находятся. А какие у них сейчас, ну, статусы? Они в полон, или они там, не знаю, залишаются? Ну, они вот где-то, ну, я не хочу сейчас сказать такое, потому что вчера мне, то есть, смс и кинули, что просят помощи, чтобы кто-то их там забрал, потому что они не в плену и не равен, где-то, угу. то есть, находятся. А угу. вот все информации, которые проверят, я так разумею, и... Ну, информацию я сегодня проверил, то есть, я связался с человеком, который там есть, старший, они действительно там находятся, ну, сейчас мы... думаем, как правильно делать, чтобы их оттуда вывести, их там около 25 человек. Угу. Uh -huh. Я зрозумів. Це, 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 це люди, які залишилися в оточенні і зараз їм, складно. Да. Yeah. Чи знає про це військове командування, чи вони планують щось? Ну, мабуть, знають. Uh -huh. вот. Они тоже, uh -huh. информация есть, потому что uh -huh. я разговаривал со старшим, он говорит, что тоже звонили, пока то есть, ответа нет, они все надеются. То есть, помощь волонтеров, потому что знают, что то есть, волонтеры быстрее эти вопросы решат, там, вот, потому что там же сейчас, сами знаете, что uh -huh. в генштабе, что творится, то есть, пока они какой-то приказ или там что-нибудь будут ждать, это пройдет неделя. Угу. А ребят надо вывести. Вы, как медик, который был в Среднем Там и брали участие в вывозе непораненых, насколько официальные данные про втраты совпадают с тем, что знаете вы? Ну, я хочу сказать, что из разных информаций, то есть где-то говорят, погибших 122 человека, в плену 81 потом цифра добавляется еще, то есть, ну, честно говоря, где-то чуть-чуть больше, чем то есть, цифры говорят. Uh -huh. Ну, реально не могу сказать, потому что сейчас официально, то есть, подтверждений нету сколько, потому что я знаю точно, что там еще погибших еще в поле есть, где, то есть, не можем заехать, потому что там... Вы видите, что они уже озрели, то есть и ОБСЕ нападают, mm -hmm. и на нас нападают. То есть раньше хоть можно было заехать забрать с белым флагом. Вот а сейчас то есть они озверели. Озвели. Почему? Потому что, то есть на сегодняшний день там не ДНР, ни ЛНР можно было договориться там. Вот. Сейчас там, то есть российские регулярные войска, поэтому с ними очень трудно договариваться. Mm -hmm. Хиба не не, не ожидаемо от виз профессиональных, но паки больше, что дотримания, какие хоть законные уведомления, все-таки все шривлюется, и то международным и Ну понимаете, на сегодняшний день это все, то есть не соблюдается. Mm -hmm. вот, мы сами, то есть видим там уже сколько месяцев что мы с нашей стороны это все соблюдаем, а та сторона не соблюдает и еще нагло воруют, что их там нету, просто фантомы там. Вот. Фактически, то есть мы на сегодняшний день имеем дело с Российской Федерацией. А ЛНР, ДНР там ну, практически их уже нету. Uh -huh. То, что говорят, что там трактористы и э, шахтеры, это, это время уже прошло. Это было месяцев 8 назад, а сейчас уже их там нет. Поэтому трудно с ними договариваться. Стосовно поранених, наскільки все було добре організовано в Артемівську, чи вистачило там сил для того, щоб ну, не було втрат вже, вже під час, вже коли привезли поранених для чи, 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 чи? організованості була на вищому уровні mm -hmm. насчет медицинської э, організації. Там роботали всі медики, які починають з лікарні і волонтерської. и uh -huh. гвардейской, то есть медицины, и назвать за медицина, то есть и Днепропетровской, то есть скорой помощи там были. Вот. И скорых помощи хватало. И медиков в том числе, и все медицинское, то есть помощь, что надо было, то есть была оказана. То есть э, самых тяжелых было транспортировано э, до э, э, вертолетов, которые то есть, пролетели с Чугуева. Вот, предоставили, то есть э, Днепропетровск непосредственно, вот, а остальные то есть, которые были средней тяжести, все, то есть э, реанимобили, в том числе наши, э, вывезли всех, то есть Райных и Днепропетровск и, и Харьков. Вот. Там организованность медицины была на высшем уровне. Потому что я вот смотрю периоды, то есть, которые я там был, вот, сейчас на лучшем уровне медицина там mm -hmm. работает, то есть хорошо. Начинался начиналось все на плечах волонтеров фактически, Ну да, зараз, да, да, в то время же у нас, что было, с нас в гвардии было только э, наше, то есть Ленимобиль, которыми ну, мы да, с весны, и да. Лёй да, начали это все. А на сегодняшний день, слава Богу, то есть, есть организации, которые, то есть, и у нас на сегодняшний день около 13 скорой машины, которые, то есть, О. вот это лично наша, то есть, организация, которая имеет сейчас 13 транспорта, которые вводят и... И, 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 ту, и все полностью, да. У нас даже есть 4 унемога в базе Мерседеса, которые с тяжелых дорог в поле, там еще болото, то есть uh -huh. они вывозят более такое нормальное место, где уже скоростные реанимобили работают уже. Yeah, ну, я знаю вашу историю, а как с и Там же есть направленные хирурги, анестезиологи, где вы набираете людей, как они это вас? Значит, как мы набираем людей... Люди из разных мест Украины и ребята, которые были с Майдановские, которые сейчас работают, то есть в больницах, вот, они каждый приезжает на месяц, и вот так у нас меняется. Мы сейчас хотим организовать медроту официально на Зларде, вот, быть вторым медротой на Тобто, щоб це вже було офіційно і ви вже були військовослужбовцем. Ну, так, так, так. І просувається це, тобто це реально можливо, так? Так, да, да, да. просувається, то есть... А що, що вам це дає, які можливості відкриває? Ну, можливості дає, що ми там вже будемо знаходитися як офіційно. Uh -huh. От. І в нас будуть документи, що ми є медики, які числимося в національній гвардії. Uh -huh. От. І І Топівні проблеми, у нас все время визначають, тому що 13 тринадцять автомобілів, відже надо постоянно заправляти. Ну, Та... Якщо повернутися до дебатів, ви там працювали весь час під час виведення, коли пішли вже багато поранених. Цього залом більшість поранених це вже я так розумію. Останні дні. Там Больше пораненных началось поступать с 7 утра. С 7 утра. Да, 17-18. Да, это 18-го 18. числа, да, с 7 утра, потому что некоторые хотели то есть, прорваться еще ночью, uh -huh. где-то полвторого ночи, два часа ночи. Вот когда уже начались, то есть там обстрелились сильнейшие. То есть люди выходили, кто чем мог. Ну, потому что я видел двух бойцов, которые бегали, чем мать родила. Вот. то медали, то есть одела, одежду одели вот. и согревали. Ну, всю ночь до 12, до часа дня вот так проводилось. А потом началось то есть, выезжать колонны техники, которые было планировано, то есть оставить все позиции. Ну, у вас это таки какие впечатления осталось? Это был такой хаотичный бейство, э, побег Чи все-таки это было... был побег, Потому что э, ну, когда э, стоишь в стороне и смотришь такую картину, mm -hmm. это не то, что там, знаете, вывод войск, там с прапором, там, еще что-то. Вот, это было то есть как, как будто убегали откуда-то. То есть спекло. Там ми показували та, відео, яке Настя станко показувала, це, це знімала, та, це, це вихід так само. Коли був зелений коридор, який створили, я так розумію, гаубицями нашими артилерією. Але під час виведення ви кажете, що навіть ви потрапляли під обстріли, забираючи вже поранених 18 го числа. Так, mm -hmm. да, да, ми стояли э, на під'їзді Луганське село. Это, то есть, где переправа, там мост, uh -huh. речка течет. Вот там была, то есть, позиция наших артиллерий. Uh -huh. вот, мы стояли там, знали, что там обстреливают, ну, и начали, то есть, по нам стрелять уже по скорым помощи. И там были. Э, а бачили, с... что это Да, это же шутка. высота, uh -huh. а им видно высоту. Uh -huh. Вот мы подъехали туда на двух машинах, я и Юра, позывной Медведь. Вот, и когда начали обстреливать перед нами <laughs> осколки все полетели, если бы мы не уехали бы раньше, можно было и попасть на по нам. Мы отъехали с той позиции это километра два. два з половиною то есть стояли там щоб оттуда то есть забирать чем ближе угу. а вам доводилося доїжджати просто аж до самого дебальцова під час цих, е... ми не доїжджали до самого дебальцова потому что там невозможно було проїхати там і угу. танки були розорвані и дорога была и был, була розорвана і мост там інформація така ми під'їжджали на перекресток мироновская угу. то есть самая точка була Оттуда забирали. А уже жёлезнодорожных доставляли они своих пораненных на эту точку. Они, чтобы их... когда выезжали и раненые были у них в машине, и обычно, то есть не раненые были, вот, то есть мы всех машинах и всех угу. боевой техники кричали, если у вас раненые, что то есть не доставили туда, то есть бронемашиной. Угу. Вот некоторые сами останавливались, то есть говорили, что у них там 300, надо забирать, то есть мы забирали всех. Ну, якщо дозволити, я задам вам це запитання, просто мене питають досить часто, як журналістами немає відповіді. Коли не точна інформація по втратах, але є ж командири частини, вони знають, хто повернувся, а хто ні. Принаймні, від цих людей можна позначити як. Так что пропали без вести. Понимаете, когда, э, когда да. в конце мая, э, начало июля был атакован еще первый блокпост, это Рыбхоз был. Угу. Вот когда э, 95-я, 80 я Национальная гвардия, тогда первый батальон, э, второй батальон, вот э, отошли на запасную позицию, это второй блокпост, э, комби вот, буквально за 40 минут, то есть, все командиры построили всех и посчитали, сколько есть личного состава, кого нет, кого не хватает. И посчитали раненых, и посчитали погибших. Тогда мы знали, что, допустим, у нас столько потерь, столько раненых и это всего. Ну, понимаете, сейчас на сегодняшний день сейчас масштаб очень большой. Вот. Uh -huh. Что, то есть, посчитать, может, они уже посчитали это все, то есть у них есть, но у нас такой информации нету, потому что там большинство то есть, было из вооруженных сил, uh -huh. а там, как вы знаете, что все в секрете. Uh -huh. То, что мы знаем, допустим, знаем из того, что у нас есть еще источники, которые нам сообщают, или мы лично видим, когда едем в морг, везем 200-го, тогда то есть, просим, нам говорят, сколько человек, то есть опознано, сколько не опознано. Uh -huh. Тогда нам говорят. Мы знаем точную цифру. А на сегодняшний день постоянно менялась цифра, потому что еще в поле боя то есть, остались 200, даже может и 300, вот, которым то есть, доступа к ним нету. Вот, Из-за того, что то есть, и большинство поля минировано, что с нашей стороны, что с их стороны, то есть никто не рискует туда. Заехать это недавний случай, когда скорая помощь чтось подорвала с подфугасного мину. Угу. Mm. Як ваше загалом враження, чи ви з оптимізмом сприйняли, от сьогодні ми казали про те, що ніби стали відводити важке озброєння э, сепаратисти бойовики від лінії розмежування Мінск-2. Не, знаєте, що я вже там давно і вот этот, то есть, ходы шахматные, я уже прекрасно знаю. Вот, потому что у них как в шахматном доске, то есть они то есть делают рокировку. Uh -huh. То есть убирают ферза, ставят направление Мариуполя или счастье. Вот. А оттуда то есть, заходит та техника, которую мы не знаем. Uh -huh. Они то есть, этим пиль бросают, то есть глаза ОБСЕ или ООН, или там кого-то, кто там должен видеть, чтобы они куда-то отъехали. Вот. Ну, про это я уже знаю, я не верю в того, что то есть, будет, что то есть, отвод тяжелой техники. Если они э, тяжелую технику отведут, приведут туда еще тяжелее. Uh -huh. Вот таких у них, то есть, на сегодняшний день э, в уме, хочу сказать. Они никуда не отойдут. То мета, на в Мариуполе, будет развиваться, эта операция. Ну, это естественно. Uh -huh. Это естественно. Добрый. Дякую дуже в нас за, за то, что побывали у нас на эфире.